Хай-хай, говорит Иван Гай. Всем печеньки. Ольга Вастикова. Надо какое-то приветствие придумать. Я и мой верный сумка по имени Юра. Он же мой дружбан, он же мой брат. Решили пойти искупаться. Мы оба выходные сегодня. Юра, оказывается, работает. Где ты работаешь, расскажи. Я курьер. Уже сразу же записать видео. Я буду говорить, она потом через 5 лет. Как минимум у нас зародилось два фестиваля Киеве. Это Атлас Викенд и Видео Я был на трех из них. Ну, на Атлас Викенд 2015, на Атлас Викенд 2016 и Видео 2016. Да. Так о чем это я? Да. Ну, Евровидение будет проходить в Украине, в Киеве. Ты помнишь, как Украина тогда выступила? Прискорбно. По-моему, Гринджоли какие-то выступали. Группа Гринджоли. Разом нас богато. Разом нас справа, за пацан такой, типа, в цепях розы так мной Ты Мне так сыпло. Не, я не Хотя помню Было. Надо было с собой софипалку брать. Знаешь почему? Снимать. Потому что ей давно так трясется. А, еще цель. Знаете, почему я записываю это видео? Как ну, время Это такое маленькое мини-пособие для... Да нет, не может быть, по не забыли. Это видео снимаю для того, чтобы потом смонтировать, вырезать самые интересные моменты, сделать какие-то склеечки, переходики и тому подобное. Ну, чтобы научиться вырезать самые интересные моменты из... 7 минутная сейчас мы уже снимаем 7 минут, пока когда мы делаем это будет 10 минут сократить, чтобы это было более-менее интересно смотреть. Ну, в общем, ты будешь купаться? Не знаю. Только что вышли на улицу, было жарко, но мы зашли в лес, и тут довольно-таки прохладненько. Так это наоборот хорошая погода. Хорошая погода, чтобы гулять. Но хорошая ли погода, чтобы купаться? Если учитывая то, что я ни разу не купался. Кстати, на да, году. У нас для справочки, на секундочку, сегодня 25 июля, 55 дней лета. Но ни я, ни он ни разу не купались еще. А еще у нас есть перекус. У нас есть орешки. Внимание, кто хочет увидеть наше озеро. Нет, не Мы кучи нашли жабу. Ой, А как? Ну, люди плавают, говорят, им интересно. Плачу. Да. Снимаем. Это не полноценное 360 видео. Вот что этого штриха месяца закончилось на телефоне. Вот на ну, это самое озеро. Лодочная станция. Посмотрим, сколько почем нынче катамараны. 50 гривен в час. 25 за полчаса. Сверчки? Сверчки? то вы понимали, здесь реально была вода. Какой-то мост жизни. Только через него можно попасть. Перейти. Нет, можно переплыть. Можно переплыть, но это вариант для сильных. Пам-пам-пам-пам-пам. <ролосит> пам На пять Вот такая красота. Это озеро. О, я знаю, какое мы еще маленькое видео запишем. сейчас будет опасный номер. Я буду при перепрыгивать через эту яму. Вот эта яма. Я сейчас через нее перепрыгну еще три. Раз. Два. А тем временем пробираемся сюда, еще. Прямо в джунгли. Я пробираемся через заросли. Нужно только чата, чтобы матч это прорубывать все. <свист> И, -и, -и мы пришли. Вот она самая деревня. От него мало что осталось. От того первоначального вида. Проект раздевания.